моем канале начался и продолжает проходить конкурс. Не бойтесь подписываться на мой канал, это не шутка. Все призы, которые вы видели, я разыграю по-настоящему. Ну а сегодня мы будем открывать фиджет спиннер. У меня их очень много. Сейчас я вам хочу показать, какие спиннеры у меня есть. Это одинаковые, только этот голубой, этот розовый. Вот радужный, белый. Этот похожий на этот, они, наверное, из одного куска сделаны. Выкладывай в 2 ряда, а то не влазят в кадр твои спиннеры, у тебя их так много. Вот желтый. Три ряда. Ну Давайте что, начинать. вот наши 3 ряда. Мы сложили 3 по 3, 9 штук. Это светящийся. Ну, с него и начнем. Аж через коробочку светится. Ну, кручу я не очень хорошо, но вот так вот умею. Когда я вот так, он начинает гулять. Хочет вырваться. Так. Это радужный спиннер. Так, теперь желтый. Ой, это тяжелый такой, наверное, железный. Там подшипники металлические. Да, я же чувствую, что не такой. Вот. Ну, какой-то покажи другой. подшипники. Вот тут такие металлические вкладки. Тяжелый, наверное, дольше должен крутиться на Да, пальце и наверное, быстрее. Белый. У меня их всего 9. Это такой же, как белый. Как желтый. Ой, как желтый, это и есть белый. Придется тоже в 2 или в 3 ряда выкладывать. Ну ты коробочки отдельно ставь, а их 3 штучки в ряд выкладывай. 9 на 3 делится, получается 3 ряда по 3 штучки, квадратик. Теперь разноцветный. А на этом наклейки на светящемся? Или Да, что я это чувствую аж такое? наклейки. Не, вот это. На светящемся. Это как бы наклейки в виде спиннеров, они снимаются на стеклах. А это какой-то другой, даже на ощупь. Это который цветной? Да, который цветной, их 2. А на втором? А на втором какой-то пятачок свинюшки. Ну, клади. Второй теперь. Он такой же на ощупь. Они похожи. А какой он на ощупь? Не такой, как другие? Да, не такой вот. Они совсем разные, на ощупь даже. Тут какой-то, как матовый. А тот дай. Это гладенький. Ну что, 2 ряда готовы, еще один. Да. 3-й ряд, еще. О, это железный. Во. Он медленно. Он просто покрыт таким, как металлической краской, а вообще он, наверное, не железный. Это он не очень крутится медленно. Ну ладно. Может, он легче. Ты сейчас крутила те, которые тяжелые. Так. А что ты 4-й в ряд
3 ряда по 3 А. выкладывали. Решили, квадрат делаем. Кстати, рядом. Голубой теперь. Они тоже одинаковые, только разных цветов. Это более мальчишеские, а то более девчачий. Розовый с блесточками, а этот голубой. Он даже морской такой. Красивый. Бирюзовый такой. Цвет морской волны. О, этот потяжелее, наверное, будет. О, О, это, наверное, долго будет крутиться. Мне это нравится. ну, клади, давай розовый. Этот меньше всех крутится. А вот этот цветной, смотри, как красиво крутится, радужный. Иллюзия такая тут. Теперь последний спиннер. Он такой же, только розовый. Напишите в комментариях, какой красивее, розовый или голубой. Не стесняйтесь писать комментарии. Ну что, наш квадратик из спиннеров готов. Да. Вот такие. Давайте проверим, какой будет дольше всех А крутиться. ты же их не одновременно запустишь, ты же не можешь Ну, все в один момент. Давайте запустить. попробуем все равно. Ой. Ой. Я их сбиваю, их надо... На большем расстоянии Да. ставить. А мне больше всех нравится радужный. Он когда крутится, красиво. А мне вот эти два. А вам какие нравятся, пишите. Напишите. Нам будет интересно знать. Ну что, вот такие спиннеры Николь сегодня открыла. Будет учиться делать с ними всякие трюки. Я В пока следующих умею только видео вот так. Ой. Смотрите, прикол. вот такие красиво. спиннеры, от которых Вот можно так только делать умею. затрстрикает трюк. Так еще не каждый может сделать. Ну что, Николь будет тренироваться, в следующих видео покажет нам, чему она научилась. Ну, вот так она уже умеет на одном пальце крутить. Это был обзор моих спиннеров. Но если кто-то из вас тоже хочет спиннер, то вы можете поучаствовать в моем конкурсе. Там разыгрывается 10 призов, в которые в 3 главных приза входит еще и спиннер, кроме рюкзачков от Риксоса. Вот. Зеленый, розовый, фиолетовый. Вот такие спиннеры вы можете выиграть. Да, ссылка На в нашем описании. канале. Ссылка в описании. кто Так что не не стесняйтесь, подписывайтесь. Условия конкурса очень просты. Нужно подписаться, написать комментарий «Хочу поставить приз» лайк. и поставить лайк. Но это не под этим видео, а под видео с конкурсом. Да. Это предыдущее видео, и ссылка на него будет в описании под этим видео. Всем пока, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и не забудьте нажать на колокольчик, чтобы не пропустить мои новые видео. А также оставьте комментарий под тем видео, что вы хотите приз, если вы еще его не оставили. Пока! Пока! Пока!